Здравствуйте! Мы начинаем цикл интернет-передач «Беседы у камина». Ежемесячно мы будем приглашать к нам в студию открытых и интересных собеседников, способных открыто говорить о городе, о себе и отвечать на неудобные вопросы. И первым нашим гостем стал Андрей Наговицын. Андрей Викторович, вы занимаетесь многими видами деятельности. А какая из них самая значимая для вас? Самое значимое, да? Ну, если говорить в таком планетарном масштабе, то, наверное, самое значимое для меня, самое значимое амплуа — это, наверное, быть человеком или стараться быть человеком. Если речь идет о профессиональной деятельности, то, конечно, мне ближе и мне интереснее всего это управление. Управленческая деятельность, но если это все совместить, то можно выразить так, что мое личностное, профессиональное амплуа — это быть управленцем своей жизни, в первую очередь. Понятно, спасибо. Но вот если вы, например, знакомитесь с кем-то, да, и вам надо представиться, вот если одним словом, вы как представляетесь? Там Андрей Наговицын и... Ну, скорее всего, Андрей Наговицын — сомневающийся танк, потому что я человек такой гипер сомневающийся, и прежде чем мне принимать какие-то решения, мне приходится очень много анализировать, много там, посоставлять каких-то мозаик, пазлов для того, чтобы принять решение, поэтому я такой сильно сомневающийся по натуре, но если уже прихожу к какому-то решению, то потом стараюсь делать все возможное для того, чтобы цель была достигнута. Поэтому вот, если так образно, Андрей Наговицын — сомневающийся танк. Понятно. Вы один из кандидатов на конкурс главы администрации города Кирово-Чепецка. Скажите, пожалуйста, почему вы приняли участие в конкурсе, несмотря на то, что у вас достаточно мало шансов? А кто тот человек, который определяет уровень шансов каждого из кандидатов? Да, кстати, кто тот человек? Это по поводу шансов. А по поводу зачем я участвую в конкурсе, есть такое высказывание, что лучшая критика работы других — это сделать ее лучше. Вот, наверное, для того, чтобы продемонстрировать свою готовность сделать работу тех, кого, в том числе в процессе своей деятельности, мне приходится иногда и критиковать. Именно вот для этого я участвую в конкурсе. И для этого, но в первую очередь для того, что мне это интересно, я с огромным интересом вообще занимаюсь изучением вот этого механизма городского хозяйства. С большим интересом, с большим удовольствием вникаю в это, и мне вот эти все процессы устройства, процессы функционирования, процессы взаимосвязи вот этих всех отдельных механизмов одного, там, назовем ее там, часовой механизм, да, мне не очень интересно. То есть, в первую очередь, конечно, это профессиональный интерес, но и во вторую очередь это вот тот мотив, о котором я уже сказал, что если ты критикуешь, ты как минимум должен демонстрировать готовность взвалить на свои плечи эту ношу. Главу должны были назначить месяц назад, но конкурс до сих пор не состоялся. Расскажите, пожалуйста, свое видение ситуации. О своем видении я уже высказывался и на заседании Думы, высказывался в том числе в своем блоге, но могу повторить. Оно, видение, никак не изменилось. Я считаю, что вот те 6 членов конкурсной комиссии, которые пострадали, скажем так, от слабости своих иммунных систем, им в один день
не явились на заседание конкурсной комиссии. Вот эти люди в первую очередь неуважительно отнеслись к участникам конкурса и во вторую очередь пренебрегли интересами жителей города, сорвав проведение этого конкурса. Когда я говорю, что срыв конкурса как-то повлиял на жизнь горожан, со мной многие не соглашаются. Но на самом деле, вот если я вам задам вопрос, что на сегодняшний день, если у чиновника есть возможность не решать какой-то острый вопрос, а острые вопросы и какие-то проблемы, они возникают ежедневно в жизни муниципального образования, любого. И если есть у чиновника повод, чтобы этот острый вопрос не решать, зная, что он сегодня исполняет обязанности, и всегда есть возможность освободить себя от возможной ответственности в будущем, сославшись на то, что я исполняющий обязанности, вот придет новый глава администрации, пусть он и принимает решение. Как вы думаете, будет человек, который является исполняющим обязанности, брать на себя эту ответственность и принимать решения вот по таким острым и нештатным ситуациям? Вряд ли. Естественно, город от этого в том числе и страдает. Более того, эта ситуация еще неприятна тем, что, как вот мы выяснили, оказывается, и члены конкурсной комиссии, которые должны были определить кандидатов на должность главы администрации, они не самостоятельны. И они сами это подтвердили нам на одной из депутатских комиссий. Они являются всего лишь рупорами, которые транслируют волю совершенно других людей. И в этой ситуации надо отдать должное Владимиру Васильевичу, главе нашего города, который даже не попытался белое назвать черным и обрисовал ситуацию такой, какая она есть. На самом деле, что три силы, назовем их так, не смогли договориться по кандидатуре на должность главы администрации города. И по этой причине конкурс был сорван. Причем эти три силы были названы: это правительство области, партия «Справедливая Россия» и компания «Уралхим». Если рассматривать роль каждой, то участие правительства области логично в этой ситуации. Да? Это региональный орган власти, который непосредственно взаимодействует с муниципальной властью. И более того, законодательно у нас предусмотрено участие их представителей в конкурсной комиссии. «Справедливая Россия», ее роль в этом процессе, она тоже логична, потому что это та политическая сила, которая выиграла предыдущие муниципальные выборы и на сегодняшний день имеет большинство в городской думе. Вот какова роль Уралхима в этой ситуации, для меня пока не совсем ясна. Скорее даже не роль, а ее мотивы. Если кто-то что-то делает, то всегда возникает вопрос: а зачем? Чтобы понять чье-либо действие, нужно знать мотивы. Вот зачем Уралхиму необходимо участие в этом процессе? Для чего они пытаются продвинуть своего представителя, либо того человека, кого они хотели бы видеть на этой должности? Зачем? Предприятие, которое не зависит никак от муниципального уровня власти. Более того, это предприятие, холдинг, которое даже от регионального уровня власти никак не зависит. Но тем не менее активно пытается заниматься политикой на муниципальном уровне, прикладывая огромные силы, средства. Возникает вопрос резонный: зачем? Вот я для себя вижу два предположения, зачем это им может понадобиться. Первое — это то, что те люди, которые непосредственно здесь представляют компанию «Уралхим», они должны показать, наверное, свою необходимость и свою значимость. Им чем-то нужно заниматься.
И вот участие в таких процессах, это как-то, наверное, подтверждает их необходимость и их востребованность. Это вот такое первое предположение, но, на мой взгляд, оно менее разумное. Второе предположение, оно связано с тем, что глава исполнительного органа власти, как правило, всегда является руководителем организации любых выборов. Вот здесь интерес у Уралхима может быть такой живой, потому как глава администрации может быть инструментом достижения каких-то желаемых результатов будущих выборов. Выборов, причем не муниципального уровня, вряд ли Уралхиму интересны выборы муниципального уровня, выборы, скорее всего, регионального уровня. Там у них интерес прямой, это Заксобрание и обеспечение своего представительства вот в этом законодательном органе региона. Вот мои предположения могут быть только связаны вот с этими двумя мотивами, для чего Уралхиму необходима вот такая политическая активность на местном муниципальном уровне. Более того, у нас сегодня в стране уже есть определенная договоренность между органами государственной власти и бизнесом, что бизнес занимается бизнесом, политики занимаются политикой. На федеральном уровне эта договоренность была достигнута и соблюдается. Сейчас вот можно проанализировать и увидеть, что на региональном уровне вот пытаются такие же договоренности достичь. Я думаю, что следующим шагом будет, что и этот тренд будет продолжен на местном муниципальном уровне. Все-таки вот это разделение произойдет. И, на мой взгляд, это будет на пользу всем. Андрей Викторович, в своем блоге вы назвали Никиту Белых соучастником срыва конкурса. Из-за этого вы его зачислили в категорию нерукопожатных. Вы не раз просили губернатора о личной встрече по социально значимым для города вопросам. Если, предположим, Никита Белых все-таки откликнется и примет вас, как произойдет ваше приветствие? Здесь ради справедливости необходимо отметить, что я не только Никиту Юрьевича вот в эту категорию для себя определил, нерукопожатных. Там еще две фамилии есть. Там есть фамилия и Медведков, и Машуренко. А что касается Никиты Юрьевича, то при встрече я предложу ему сначала обсудить те вопросы, с которыми я надеюсь когда-нибудь к нему попаду, а по результатам уже нашей беседы я определюсь, либо я извинюсь и пожму ему руку, либо останусь при своем мнении. Но на сегодняшний день я остаюсь пока при своем мнении, что да, на самом деле Никита Юрьевич один из соучастников срыва конкурса. Причем и тому есть объяснение. Если Никита Юрьевич не мог определиться с кандидатурой, то это вопрос уже его профессионализма, потому что времени было достаточно для того, чтобы определиться. И кадровое решение – это функционал любого руководителя. То есть он должен для себя все-таки делать выбор и определяться. Если же причина не в этом, не в том, что он пока не определился, кого видел бы на этой должности, а причина вот в тех оставшихся двух силах, это «Справедливая Россия» и Уралхим, тогда мы вновь возвращаемся к его профессионализму, к его способности управлять процессами. То есть получается, что у нас глава региона не способен контролировать ситуацию и не способен примирить две стороны. Вы можете себе представить, что в республике Татарстан глава республики может оказаться в такой же ситуации? Вряд ли, наверное. Я думаю, что и бизнесменам, которые теоретически могли бы оказаться в Татарстане в такой ситуации, в страшном сне такое не приснится. Возможно, я ошибаюсь. И если он меня убедит в этом, то я попрошу прощения и пожму руку.
Многие люди, многие горожане знают вас прежде всего как политика, как депутата городской думы. Вы не являетесь типичным представителем партии «Единая Россия». Вы открыты, у вас своя позиция по многим вопросам, и вы не стесняетесь ее высказывать. Скажите, пожалуйста, почему вы выбрали такой стиль работы? Здесь большой знак вопроса, кто кого выбрал, потому что, на мой взгляд, это не мой выбор, это, скорее всего, следствие тех качеств, которые присущи мне, качеств, которыми меня наделил Господь, мои родители, мои наставники, и следствие вот этих качеств, которые не позволяют мне быть молчалиным и демонстрировать постоянную готовность занять позу «чего изволите». Поэтому, скорее всего, это не мой выбор. Что касается партии и насколько я там гармоничен, то любая партия, любая, как и любая организация, это не что иное, как срез общества. То есть это зеркало общества. Скажите, что вот в нашем обществе активных, открытых большинство? Вот вам ответ. Это, к сожалению, норма в нашем обществе, норма сегодняшнего дня. Дай Бог, чтобы вот это соотношение активных, открытых по отношению к другой категории наших товарищей, оно постоянно менялось в пользу первых. Вы один из немногих депутатов, кто практически посещает все заседания Думы и думских комиссий. Но, к сожалению, не все депутаты серьезно относятся к статусу народного избранника. Скажите, пожалуйста, как можно повлиять на эту ситуацию? И нужно ли влиять? Как это можно исправить? Здесь, наверное, движение должно быть двухстороннее. В первую очередь, депутаты должны все-таки вспомнить, что они избраны людьми, избраны с конкретной целью представлять интересы жителей города, конкретного микрорайона. И что они несут ответственность сейчас за свою работу. А второе направление движения, оно уже должно происходить со стороны избирателей, тех людей, которые избирали того или иного депутата, Иванова, Петрова, Сидорова. Они должны спрашивать за результаты его деятельности. А посещение заседания Думы – это один из критериев, в том числе оценки деятельности любого депутата. Поэтому если депутат вспомнит, что он несет ответственность перед теми, кто его выбрал, а люди осознают, что они, по сути, являются работодателями, они наделили полномочиями, отдав свой голос Иванову Ивану Ивановичу представлять свои интересы в Думе. И если начнут спрашивать с него, вот тогда ситуация должна измениться. И депутаты будут более заинтересованными в своей работе и более ответственными. Я сейчас, конечно, имею в виду тех депутатов, которые позволяют себе не присутствовать на заседаниях городского парламента. Скажите, пожалуйста, а есть ли какие-нибудь санкции со стороны закона? Нет, законодательно нет. А могут ли быть какие-то санкции со стороны избирателей? Что могут избиратели в этой ситуации? Могут как минимум инициировать процедуру отзыва депутата, могут просто выразить общественное порицание такому отношению депутата к своим обязанностям. На самом деле многое могут. Но отзывать депутатов у нас их так мало. Прецедента пока не было, да. Ну, это крайняя мера отзывать депутата, но своим депутатам периодически напоминать о себе необходимо. Приглашать к себе и просить отчитаться о проделанной работе тоже необходимо. Потому что у нас в соответствии с этим же регламентом есть еще одна обязанность — ежегодно отчитываться о своей деятельности.
Поэтому депутаты ведут себя ровно настолько, насколько позволяют им вести себя их избиратели. К вам приходят горожане со многими проблемами. И не только избиратели. Я так понимаю, вы работаете открыто для всех и работаете со всеми. Скажите, пожалуйста, а как вы справляетесь с таким объемом работы? Вы успеваете поспать? Да, конечно. Ну, здесь, наверное, вопрос организации своей работы. Если ты способен организовать эффективно свой рабочий график, то ты, скорее всего, будешь успевать сделать все запланированное. Конечно, работа с людьми, с жителями города, она требует большого количества времени, сил, эмоциональных, в первую очередь, сил. Но когда ты видишь, что твоя реально оказанная помощь принесла какой-то положительный результат для конкретного человека, ты вот от этого подпитываешься. С одной стороны, ты тратишь энергию, с другой стороны, видя конечный результат и видя то, что тебе удается кому-то в практической ситуации, в жизненной ситуации помочь, вот это все компенсируется. Здесь, наверное, как у одного из отцов-основателей Америки, у него такая своя религия была. Он говорил, что когда я делаю добро, мне хорошо. Когда я совершаю плохой проступок, мне плохо. Поэтому, чтобы было мне хорошо, я стараюсь откликнуться на все обращения, на все просьбы. И не просто откликнуться, но и постараться помочь им. Андрей Викторович, уже второй депутатский срок вы состоите в самой проблемной комиссии по вопросам ЖКХ. Почему вы выбрали для себя это направление? На самом деле я состою не только в комиссии по ЖКХ, я еще и являюсь председателем постоянно действующей депутатской комиссии по социальным вопросам. Я этим же направлением работы занимался и работая в Думе третьего созыва. Почему выбрал вот эти направления? Ну, в первую очередь причина все та же, о которой я говорил ранее, это профессиональный интерес к этому. И вторая причина, скорее всего, связана с тем, что вот в этих сферах, сфера социальная, сфера ЖКХ, это одни из наиболее таких острых сфер нашей жизни и одни из самых, наверное, проблемных сфер. От этого задачи, которые необходимо решать в этих сферах, они усложняются. А для меня сложность и интерес практически равно. Поэтому мне интересно решать сложные задачи, и мне интересно еще быть частью вот тех изменений, которые мы хотим видеть в нашем городе. Поэтому я вот именно выбрал для себя эти комиссии. Спасибо. В прошлом году вы стали директором двух новых управляющих компаний. Это «Русский дом СВА» и «Уютный дом». По сути, вы влились в ряды так называемых депутатов-коммунальщиков, но и в то же время создали единственную альтернативу частным ЖЭКам компании «Союз». Скажите, пожалуйста, как можно совместить депутатскую объективность и успешное управление компаниями? Наверное, это возможно совместить точно так же, как совместить роль мамы и роль жены. Совместить профессиональную деятельность и личную деятельность. Вопрос, скорее всего, нахождения балансов интересов. А это, в первую очередь, зависит от чувства меры. Если чувство меры есть, то и совместить все удастся. Если чувства меры нет, то там могут возникать противоречия и конфликт интересов. Поэтому я стараюсь всегда баланс находить. Вы достаточно давно ведете свой блог. Как вы пришли к этому, к необходимости ведения блога? Вот хорошее слово — необходимость. В наше время
на самом деле это уже необходимость для любого руководителя, потому как самый главный ресурс любого лидера, а каждый руководитель, он по определению уже лидер, самый главный ресурс — это доверие. А истоком любого доверия является понятность для людей, открытость, последовательность. Это когда слова соответствуют делам и дела соответствуют словам, и правдивость. Поэтому блог — это всего лишь инструмент для того, чтобы вот этот ресурс, этот капитал наращивать. Для этого мы должны быть все открыты, понятны, правдивы и последовательны. В вашем блоге много цитат, ну и в речи тоже, из известных произведений. Скажите, пожалуйста, вы читаете их или у вас сборник афоризмов? Конечно же, сборник афоризмов у меня есть, и далеко не один, но нам с вами, Мария, повезло, потому что мы являемся соотечественниками великих писателей, у которых есть отдельное произведение, которое каждая строчка является афоризмом. Взять хотя бы «Горе от ума» Грибоедова, либо некоторые там басни Крылова. Поэтому, конечно же, я стараюсь пользоваться и сборниками афоризмов, но и стараюсь пополнять копилку каких-то жизненных рецептов, в том числе и из произведений художественной литературы. В своем блоге вы писали о том, что любите проводить время на даче. Поговаривают, что вы летаете на дельтапланах, скачете на лошадях. А какие у вас увлечения, кроме дачи? На дельтаплане я летал всего лишь один раз. Вы видите, как заметно. С лошадками общаюсь чаще. Как еще провожу время, учитывая, что я долгие годы занимался спортом, своим любимым видом спорта — борьба, поэтому, конечно, у меня вот эта привычка уже, она сформирована, и сегодня она уже на уровне потребности, поэтому много времени приходится уделять и вот удовлетворению этой потребности, заниматься спортом. Стараюсь 2 раза в неделю плавать в бассейне, 3 раза в неделю в тренажерном зале заниматься. Выходные, как правило, это баня. Зимний период увлекаюсь моржеванием. Ну, если есть возможность, то катаюсь на коньках, на лыжах. То есть такой набор традиционный, скажем так. Еще из увлечений, вот вы упомянули дачу. Это одно из, наверное, моих таких любимых и необычных увлечений. Я увлекаюсь ландшафтным дизайном. Поэтому я очень много времени проживаю за городом. В течение, наверное, месяцев 7 в году я живу у себя в загородном доме. И как раз удовлетворяю свои такие творческие потребности по преобразованию нашей планеты. Когда есть возможность, с удовольствием слушаю музыку. В этом, правда, увлечении я такой лирик-романтик. Слушаю мелодичную музыку. Ну, это такой классический набор исполнителей. Барри Уайт, Эрос Рамазотти, Уитни Хьюстон, Тина Тернер, Элтон Джон, Джо Кокер, Стинг. Ну, вот такая, я ее называю, классика. Люблю и с большим удовольствием иногда делаю, слушаю музыку. Являюсь большим поклонником южнокорейского композитора-пианиста Ирума. Просто для меня это было в свое время открытие, когда первый раз я услышал это произведение. Это для меня какой-то космос. Особенно такие его произведения, как «Симфония сердца», «Зимняя соната».
Вообще его музыка очень известна, и даже настолько известна, что часто можно встретить эту музыку в интернете под именем Моцарта. Вот эти все композиции, мелодия ангела, плач по любви, душа, на самом деле это все музыка южнокорейского пианиста Ирума. Андрей Викторович, в своем блоге вы часто критикуете многие аспекты деятельности губернатора. Под давлением административного ресурса вы в свое время были поставлены перед выбором или замолчать, или покинуть должность директора спорткомплекса «Олимпия». Вы выбрали последнее. А скажите, пожалуйста, это как-то повлияло на ваше отношение к Никите Белых? Вот именно та ситуация, о которой вы сказали, она никак не повлияла, потому что, если вернуться в сентябрь 2011 года, в качестве аргумента моего увольнения было высказано, что я своей активной общественной деятельности мешаю руководству Кирово-Чепецкого филиала Уралхима выстраивать взаимоотношения с губернатором. Причем приводились даже примеры того, что приезжали представители губернатора в лице госпожи Медведевой и проговаривали вот эту ситуацию. Тогда, если вы помните, я высказал свою точку зрения по поводу финансирования хоккейной команды. Причем эта точка зрения, она совпадает с официальной точкой зрения губернатора, но вот не совпала с точкой зрения его заместителя господина Щерчкова и начальника управления по физкультуре и спорту правительства области госпожи Медведевой. Так вот, тогда этот аргумент прозвучал от представителей компании «Уралхим», но не от самого Никиты Юрьевича. Поэтому вот один из вопросов, который я хотел бы с ним обсудить при личной встрече, в том числе и вот это. Мне интересно, соответствует ли действительности вот та причина и имеет ли он отношение к этому, которая была высказана мне руководством Уралхима во время выдвижения такого ультиматума. Либо я прекращаю свою активную общественную деятельность, я остаюсь в компании, либо мы расстаемся. Если это так, то, возможно, конечно, мое отношение к нему как к личности изменится, потому что, на мой взгляд, это противоречит тем ценностям, которые он постоянно декларирует. Это ценности гуманизма, либерализма. Здесь уже ситуация будет несколько обратная, потому что человек, если на самом деле это было, то человек действует с помощью силы. А, как известно, из одного вечного произведения, из божественной комедии, у нас обман и сила — два орудия зла. Андрей Викторович, городские газеты записали вас в пятерку самых завидных женихов Кирово-Чепецка. Скажите, пожалуйста, а вы как вот отнеслись к этому статусу? Вы находитесь в состоянии активного поиска, пассивного поиска или вообще никак к этому не относитесь? Забавно, конечно, когда я узнал об этом, я в то время находился в Пермском крае, и мне стали звонить многие знакомые и спрашивать, что это такое. На что я всем отвечал одинаково: я готов дать 2 номера телефона своих бывших жен, чтобы любой мог позвонить и убедиться, что я далеко не завидный жених. Поэтому я так с иронией отнесся на это. Ну, если кому-то кажется, что это так, ради бога. Но о своем статусе, конечно, никакого статуса нет ни в активном, ни в простом поиске, потому что я убежден, и я это подтверждение нашел в том числе в одной тоже вечной книге, где сказано, что дома
и имение – это наследство от родителей, а хорошая жена от Господа Бога. Поэтому здесь от нашего статуса ничего не зависит. А какой вы с женщинами? Щедрый или практичный, властный или независимый? Об этом лучше спросить у женщин. Но учитывая, что я эмоционально закрытый человек и немногословный, могу предположить, что в глазах женщин я выгляжу таким сложным сухарем. Что-то вы не похожи на сухаря. Не знаю, конечно. Вот. Спасибо. Назовите, пожалуйста, поступок, которым вы гордитесь, и поступок, о котором вы сожалеете в своей жизни. Поступков, о которых я сожалею, их, конечно, к сожалению, несколько. Но есть один, о котором я сожалею больше всего. И он касается моей роли как отца. То есть я в свое время стал совсем в юные годы отцом, в 19 и в 20 лет, поэтому естественно, что я, будучи сам еще большим ребенком, наверное, мало внимания уделял своим детям. И у меня был один период, когда я не общался с одной из своих дочерей. И вот это, наверное, был один из самых таких жестоких поступков с моей стороны, о котором я больше всего жалею. Но сейчас, слава Богу, все нормализовалось, и у нас прекрасные отношения. Если говорить о поступке, которым я мог бы гордиться, то надеюсь, что самый достойный поступок у меня еще впереди, но тем не менее я горжусь, что я научился признавать свои ошибки и научился просить прощения. Вы связываете свое будущее с Кирово-Чепецком? Да, конечно. Пока у меня никаких планов сменить место жительства нет. А за что вы любите наш город? Наверное, за то же, за что мы любим своих родителей, своих детей, родных, близких, наставников. За то, что они есть, и за то, что мы являемся частью их жизни. Наверное, за это. Не, я не соглашусь. Почему? Детей родители не выбирают, а города выбирают. Города выбирают, но места рождения нет. А я родился в Кирово-Чепецке. Ну и последний вопрос. Скажите, пожалуйста, назовите ваше жизненное кредо. Мне очень близко высказывание Платона. Делай свое дело и познавай самого себя. Вот, наверное, это такое мое жизненное кредо. Делать свое дело и познавать самого себя. Андрей Викторович, спасибо за то, что вы пришли к нам в студию. Стоит особо отметить то место, где мы проводим съемку. Это гостеприимное кафе «Печка». Пользуясь случаем, я поздравляю вас и всех мужчин, которые смотрят нашу передачу, с Днем Защитника Отечества. И на память о нашей встрече хочу вручить вам кружку с логотипом нашей передачи. Спасибо. Спасибо. Уважаемые зрители, в марте нашим гостем станет председатель городской думы Владимир Васильевич Крешетов. Мы приглашаем вас принять участие в подготовке передачи и прислать интересующие вас вопросы по адресам, указанным на экране. Вы видите их здесь. Можно также прийти в кафе «Печка» и написать вопросы за ужином. Я бы на вашем месте так и сделала. С вами была Мария Максимова.